20 декабря 2025 года. Отправляемся с экскурсией на дайвинг. Такая у нас яхта. Привет. Наш отель Морено. Какой-то здесь специальный пирс большой. Вид на отель Морено с другой стороны. Никак не отправимся. То так пришвартуется, то так пришвартуется. В чем смысл этих действий, его не пойму. Проплываем остров Парадайс. По-моему, этот остров. Или Парадайс, или Хула-Хула. Остров, куда привозят туристов. Стоят яхты. Наверное, туристы могут приехать сюда. Приплыли к первому месту стоянки. Сейчас будем пришвартовываться, будут привязывать и будем, наверное, здесь погружаться. Первое место погружения. Наверное, здесь красиво, потому что здесь, я смотрю, много сноркелей.